What an honor to see you, George. Bless you. Well, I see a lot of friends here today. Я сегодня вижу очень многих друзей. What a great day. Великолепный день. Это мой дом. This is my house. Right? Да. It's our home. Это наш дом. You and I are brothers and sisters. Вы и я братья и сестры. You need to know that my daughter-in-law. Вам надо знать, что моя Is from Moldova. С Молдовы. So, I've been using an app to learn Russian. Поэтому я использую аппликацию для того, чтобы учить русский. Because my grandchildren are going to speak Russian. Потому что мои внуки говорят, будут говорить на русском. And the only sentence I know so far. И одно предложение, которое я знаю. Is это мой дом. This is my house. But I'm learning. I'm learning. Но я учу. But we believe this is a. Мы верим. The home of the Holy Spirit. Дом Духа Святого. And that every brother and sister that walks through these doors. И каждый брат и сестра, который проходит через эти двери. This is their place. Это ихнее место. That's why George is here today. Потому Джордж сегодня здесь. That's why your pastor invited me. Потому ваш пастор пригласил меня. Because when you win. Потому когда вы побеждаете. The kingdom wins. Царство побеждает. The kingdom. Царство. This is an embassy. Это посольство. For a kingdom in another place. Царство, которое в другом месте. And you all understand embassy, yes? Вы все понимаете, что такое посольство, да? When I'm in Washington D.C. Когда я еду в Вашингтон D.C. And I walk past the Indonesian embassy. И когда я прохожу индонезийское посольство. I can just stick my foot through the fence. Я могу переступить через забор. And I am in Indonesia. И я нахожусь тогда в Индонезии. And then right past the Indonesian embassy is the Indian embassy. И когда прохожу индонезийское посольство, там находится индийское посольство. And when I walk past that, I put my foot out and I put my foot in India. И когда я прохожу это, я также ставлю свою ногу в Индию. And when I'm in this place, и когда я нахожусь в этом месте, I am in a little piece of heaven. Я нахожусь в небольшом кусочке рая. Because outside these doors, the enemy is running wild. Потому что за этими дверями. But inside this place, Jesus rules and reigns. Can I hear an amen? Но здесь Иисус Христос правит. This is His place. Это Его место. It operates by His rules. И которое оперирует по Его правилам. It's His Spirit we feel in this place. И Его дух мы чувствуем в этом месте. And I'm grateful to be a part of it. И я благодарен быть частью этого. My money is a part of it. И мои деньги часть этого. When Vasily walked me through this, когда Василий провел меня через это, it didn't look anything like it looks now. Не выглядело так, как оно выглядит сейчас. This is so beautiful. Это настолько великолепно. But the church that I pastor, но ту церковь, в которой я пастор, wanted to sow a seed in this church. Хотела посадить семя в этом месте. Because the city, the kingdom. Потому что в этом городе, царство, в этом городе нуждается в вас. И нуждается в этом красивом месте. Last thing I'll say. И последнее, что хочу сказать. The book of the wisdom book in chapter 23, verse 7 says. И в книге мудрости 23. As a man thinketh in his heart, so is he. As a man thinketh in his heart. Человек думает в своем сердце, так и мы. Потому что каковы мысли в душе его, таков и он. That. Это. As we think, как мы думаем, какие мысли, so we become. Такими мы становимся. I just want to remind you of that. Хотел бы напомнить это. Because what I thought, потому что то, что я думал, when I drove up to this place, когда я приехал в это место, was I thought about my first trip to Orlando, Florida. Я подумал о своей первой поездке в Орландо, Флориду. I had always wanted to see Cape Canaveral. Я всегда хотел посмотреть на Кейп Канаверал. Where the rocket ship that landed on the moon. Когда корабль приземлился на Луну. So I landed in Orlando and I had a speaking engagement. И я приехал в Орландо, и у меня там было небольшое And as soon as I finished, I got in the car and I drove
to Cape Canaveral. I wanted to see. І як тільки я закінчив, я одразу поїхав в Кейп Канаверал, бо я хотів побачити. This what must have been a huge place. Що должно быть великолепным огромным местом. But it wasn't really a huge. Но не было оно большим. It's a mistake. Это была ошибка. To think that something has to be massive. Чтобы что-то должно быть огромным. To change history. Чтобы изменить историю. You know what it was? It was just a launch pad. Вы знаете, что там было? Это небольшая площадка для запуска. A couple of buildings around it. Несколько зданий вокруг. But it was a launch pad. Но это была стартовая площадка. Because when you're just blasting off. Потому что когда вы отталкиваетесь. You don't need 500 miles. Вам не нужно 500 миль. You just need a little pad. Вам нужна небольшая платформа. To get into another atmosphere. Чтобы выйти в атмосферу. When I drove up into this parking lot. Когда я приехал на эту парковку. As I thinketh. Когда я продумывал. So this place will be. Я думал, что это будет этим местом. This place. Это место. Is a launching pad. Является стартовой площадкой. For the future. Для будущего. This church. Эта церковь. Will be 5 campuses. Будет на 5 разных кампусов. Thousands of people. Тысячи людей. People that are waking up this morning hungover. Люди, которые просыпаются сегодня утром, у которых сегодня отходняк. People that tomorrow morning are going to file for divorce. Те люди, которые сегодня или завтра утром могут заполнять на развод. People that next week are going to check into rehab. Те люди, которые, может быть, на следующей неделе пойдут в реабилитационный центр. Those people will find Jesus in this place. Эти люди найдут Иисуса Христа в этом месте. And thousands more like them. И тысячи таких же, как они. I prophesy it. Я провозглашаю это. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Во имя Отца, Сына и Духа Святого. I love you. Thank you so much. Аминь. Я люблю вас. Спасибо большое. Thank you. Спасибо. Спасибо.